очень глубоко понимают, что может быть неприятность. Есть, приехать, Поэтому, до... еще раз я говорю, сегодня милиция в 10 часов обеспечила полный доступ туда. Полный доступ. Побери мне еще Раину, чтобы полностью обеспечила доступ газовых служб, архитекторов, представителей ГАСКО. Ваши сейчас активисты туда подойдут. Так, второе. Строение, мы четко понимаем, незаконное, потому что на него нет документации. И мы этот произвол будем прекращать. Я решительно настроен. Я на вашей стороне. И я на вашей стороне. вмешательство. Сколько стоит не вмешательство Там, не должно быть вмешательства. Значит, рад вас видеть. Давайте вместе сработаем. Что-то где-то, какая-то не получается, будет ничего страшного. Все равно мы будем додавливать. Они на газовые трубе кастры. Да я знаю. А что переделили? я могу сделать? Так полгода вы ничего не делали. Хоть сейчас что-то сделаете. Снимай, снимай. А то, что вот сейчас они сделали подключение электроэнергии. По сути дела, работы. По закону, по кодексу, они должны были вас уведомить и спросить ваше разрешение на выполнение этих работ. Вот, это нарушение. Вы будете смотреть. Не, ну как вы. Ну поняли, о чем идет речь. Я Не комментируйте. Я вообще говорю, что по идее любые работы предусматриваются с вашего разрешения, одобрения, как балансового баланса ремонта этого участка деля, газогину. Правильно? По сути дела, любые работы, они должны вашего разрешения спрашивать. И даже ваши присутствовать есть в представителе. Охранная зона. Да. В охранной зоне все работы с нашим разрешения. Правильно. Однозначно. И даже с присутствием. И, и вы знаете, что мы даже выезжали да. летом так вот, сюда как если Я хотел спросить, спросить действия Облэнерго, что они это сделали без вашего уведомления? Это правильно? как Облэнерго ничего не было То есть это э, тоже работы были проведены, как это подключение к щитовой прокладке. Ведь охранная зона это получается не только защита от технического воздействия на э, газовике, но и электрического воздействия, электромагнитного, правильно? Ну, ну показывай, по, по кодексу, не, да? Нет, а ну, кодекс, наверное, лучше знаете, чем я. Ну потому что произучили этот момент. А вы витки, газовики? Закон предусматривает, дает вам рычаги пробиться. Вопрос, что пользуетесь вы этими рычагами или ими не пользуетесь. Я вам скажу так, если ваши там товарищи могут только руки гражданам крутить и приходить гражданам без, отключать другую, другу. то это импотенты. Так вот тоже скажи, что не хочет ага. балакать. С людьми ну, купленными. Ну я же я говорю, мне не включают после пожара куплени, котел, все 20 тысяч я должна заплатить. А здесь на газовой трубе поставили, в магазин, и все нормально. И счетчик повесили как раз на выходе нюхача с газовой трубы магистрали. Нормально. Это бесправие, просто понимаешь? Просто, ты понимаешь? Это, это просто жуть. И, и нет никакой управы? Нет на основании какого закона, он санзону взял это выделил, ты мне скажи. Убрал. Люди нигде не могут ничего добиться. Вот такая коррупция кругом. Ну в каких машинах крутых? И у них удостоверения нет. И удостоверений нет, они не знают, что им делать. Руками приехали, размахивают. Морда уже не влазила в детки. Сидит. От поселка уже вообще ничего не останется. А взорвется, кто будет отвечать? И школа рядом. Школа так рядом. это щечек поставили э -э и на, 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 на нюхачей а газовой трубе. Вопросы даже э, шире. Вопрос да ладно, том, что, не негречите, не умничайте, Таня. С ними дико так, так полакать. Они друг друга не понимают. Я же представляю, где они повесили щечек. На нюхаче выхода с газовой трубы. Да не дай бог, вот просела и лопнет трещина. По нюхачей выйдет газ наверх и щечек встанет. Туда. За какашку И меня покусали. За какашку. Чтоб тоби да какашка не была. Давай не сын воюет. Ребят, сейчас дам какашта. Все что, что? как вы разговариваете? как да, А ты на передову пойдешь? пойдешь это, поняли или нет? Не куда куда как, как, как вы куда как не надо, А Нормально. Нормально я не надо, да, а, а, а не надо, я не надо, я не вы я не надо, я не надо, не я не надо, я я не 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 хватало не не Приехали, да, вы решаете, с чего? что вы Что такое? Ну, проблема? А, а, если вас оскорбят, берете? вы не будете? Так кричать? Кто вас оскорбляет? Как Почему вы вообще вступаете Как, в как именно как я вас оскорбил? Новость? Как я вас обозвал? Люди Стояльные Ваше пренебрежение и неуважение, неуважение на матери годится. А я то сказал. что? Какашка как я Элементарное неуважение а, а, на а, вам а, матери годится. А, а вы как себя ведете? Все правильно. Как вы Что правильно? Себя, как? как? Что а правильно? Вы провоцировали. Что вы провоцировали? Если вы журналистов, как вот, например, женщина ведите себя прилично. А чего вы говорите? Как кто? А почему Мы мешканцы, а вы кто? взялись? Мы мешканцы, баба а вы? Мешкайте, Мешкай, мешає. мешкаємо. Конечно. Отойдите, пожалуйста, дороги туда. А ви тут приїхали свої закони нам уставляти диктувати. Давайте, да що не оскорблять називать, Слухаєш. Дорогой мой, не все куплено. Нічого, я думаю. Я до, до сила закон. А вообще мы живем в государстве, где закон, да, сила. Так что не они вам, скоро, недолго не придется вам поговорить. Я не понял, а, а что вы философии будете построить на объекте газового... Отойдите, пожалуйста, движения. здоровье. дороги. Уважаемый, вы знаете, да. что идет судебный Отойдите, институт. Отойдите, пожалуйста, с дороги. вы да. знаете, здоровье. что там где а проводится экспертиза. А вы знаете, что несмотря на то, что да. он идет, уважаемые, это уважаемые, делать нельзя. Вы подвергаете опасности жизни людей. Вам уже давно было предписание прятанной стройки. Какую ну, стройку. Ну а где тут стройку видел? А ну журналист, и где-то стройка. Суд. Нет, мне кажется, что наоборот будет еще. Ты поступаешь документы. Проверка заканчивается 9 числа. 9 числа, чтобы явился субъект забудовы, субъект места Забудовы, в инспекцию за выповидную документацию, подтверждающую личность. И если есть разрешение на начало строительных работ, проектная документация, вместо будивна и другая. Так каких строительных? Мы купили это здание, приобрели, уже построено. Не, ну вы же покупали не конкретно, это, это же созданный объект, правильно я понимаю? Нет. Но здесь же было другое здание. Какое? Да, ну вот это было. Документы. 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 Хорошо. Документы. документы. Хорошо, Тогда если здесь, если здесь было это здание стояло всегда, то соответственно у вас должен быть договор купли продажу, да? Есть. Тех с размерами со всем да. остальным? Да. Отлично, давайте тогда так и договоримся. Вот э, до 9 числа Людмила Фабис, правильно я говорю? Да. Не ошибаюсь, да? Ну да. Со всей видповидной документацией проектной, технической, правоустанавливающейся и подтверждающей личность. Да в департамент. Да, у меня единственная просьба. Может но, с, адвокатом, а, с адвокатом, Я туда, да? да? Да. Вообще не вопрос. У меня да. просто вот как бы вопрос: ну а что такое собрание большое да. по такому маленькому поводу? А собрание большое, потому что здесь построены объекты на непосредственной близости к газовой трубе, насколько я знаю, высокого давления, да? Да. В охранной зоне. Ну, сейчас по этому поводу идет судебное разбирательство, и суд еще не решил. Охранная, а где адвокат? В суде, не совсем так. А, вот там. там назначена экспертиза. Мы Здравствуйте. Что нам там двери не открыли, чтобы мы все зашли и подивилися? Скажіть, будь ласка, хай відкривають громада, хоче подивитися бабаїв. Зайти і подивитися, Ось громада поприходила, ще ще підтягнуться. Ми хочемо зайти і подивитися, хай де стоїть на трубі, які люди отут да получають просто, гази з цієї труби. А на тій трубі стоїть котельня, топиться, отоплюється. Ми зараз вам покажемо, де отут хлопці прямо на трубі. Палять палять. Да, том, палять. Що от зі сахуна проходять похорон. Ді стоїть нюхач газопроводити. Выходит. Уже, Уже просе... трещина пошла по фундаменту. Просела прямо на... Извините, я не понял, что такое нюхать. Ну, так, покажем, трубочка выходит... С... Да, да, да. Ходим-то Ходим а покажем. Я... Да да за три метра. Вот, если в шандарах нет, то мало не покажет. Ходим-то мы вам сейчас покажем, И Деву Деву делал, как служба, адвоката, где она. Какой-нибудь адвокат, которому заплатили за 10 Я знаю, я вижу, вижу. Сейчас А то тут уже загальні. відкривають двері. Ще ще не приватизовані, та ми не можемо туди зайти. А тоді він приватизує, да, взагалі ніхто не зайде туди. <шут> Скажет, <тобі його> <сусп> а, і будемо платити за газ єму. <пробуйте> і будете платити за газ йому тоді. Сюди <сусп> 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 приїхала. <пробуйте> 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 А у меня один Садите, Пожалуйста. Кстати, пожалуйста. вот реально а, проходим спасибо. спасибо. Кто вы? Спасибо. У вас официально заключен договор? Конечно. Есть, Можно смотреть. А вам на каком основании? Да, ну, ну, вы же говорите, вы, вы представляете... в рамках уголовного дела тут находитесь, в рамках чего вы меня сейчас да. спрашиваете? Договор? Нет, подождите, Ну нет, вы, да, вы, вы да. же вы вы, да, вы говорите, кто да, да, я? Я вам сказал, Ну законный Это представитель, представитель человека, да, правильно? Да. Заключен в договор официальный. Да, если есть криминальное проваджение, то вам будет предоставлено и договор. В данный момент здесь собралась, приехала газовая служба, администрация, полиция. Как правильно называется? ГАЗ. Приехали для того, чтобы посмотреть, в действительности есть эта ситуация, стоит ли э, это строение, стоит ли этот котел на, именно на этой трубе. Определить и вопрос исчерпан. Более не ничего да. не идет. Вы вообще имеете право, понимаем, они в Мы понимаем, да, да, мы понимаем да. почему сюда приехали газ, нам показали постановление. Мы понимаем, почему сюда приехала газовая служба. Нам объяснили их неполномочия. Вы сюда вас подвесили. Нам, при, на, нам прислали нас сюда прислали как э, представителей Полиция, Полиция власти для того, чтобы здесь было э, проведено полностью, все вот эти действия были проведены. Прислали нам письмо официальное с администрации, э, с э, газовой службы, нам эти письма пришли. Одно О том, что будет проводиться делал, сегодня... Нет. Подождите, а, дайте дорогу. Это проводится, поэтому мы должны здесь провести, чтобы не было никаких конфликтных ситуаций. И это все были сделаны, все эти действия. Я понял. Ну, тогда давайте действовать согласно регламента, и поэтому ваша задача охрана общественного порядка. Да, правильно, охрана общественного порядка. И плюс для того, чтобы эти люди закончили свои действия. Да, эти люди, значит, не вашей компетенции, чтобы вы их руководили их действиями здесь. Ими их действиями. Вот в данный момент, если они сейчас хотят пройти туда, посмотреть этот самый, а, с... как где стоит настроение, ну, это строение, правильно? Часна субність документи частна субсідність, документ, а ви посію цікавитесь? Давайте завтра нам представимо. У, у вас конечно. у вас є відкрите уголовне діло. Адвокат сказав, що уголовне діло, так що у вас по цьому питанню відкрите уголовне діло. Есть административное, а есть еще уголовное дело. У Золотарева ехал уголовное дело. Александрова. тоже бездействует и ничего не дает даже познакомиться с этим делом. Ладно, ну, так, для понимания вещей. Скажи мне, по поводу. Инвестиции. Это вопрос уже нужно адресовать. Это подозрение в коррупции. Конечно. Кто проверку проводит по коррупции? МВС по данной категории. Это не категория НАБУ, это не чиновники первой категории, это Нет. не НАБУ. Это МВС. Там решение суда какое-то, я что знаю. В едином реестре выглядит. данных о а вводим в эксплуатацию объекта за этим адресом нету. Нету. Правильно. Нету. Yeah. А, а, а они сделку оформляли? Объектов об'єктах Это ж вопрос не к нам. Ви говорите, вопрос газку. Газ? Ну, как з газємика это этом... все оформлялася, просто не... хлопці виникає вопрос за вопросом. Правильно виникає, як це робилося? Що це той? Приїхала поліція. У нас на цей до даний момент поліція вообще нікуди не втручається.